Всех с верным воскресеньем. Сегодня у нас 13 апреля 2025 года. Примерно около, сейчас скажу точнее даже. Такое вот у нас время, 11:10. Лед сумасшедший, пыльцу тянут по-сумасшедшему. Думал сегодня не работать на пасеке. Мне там пчелы требуют расширения, прям безумно требуют. Некоторые семьи. Ну, наверное, придется все-таки сегодня поработать немножко. Будем сейчас семьи некоторые расширять. Да не некоторые, а все, потому что они у меня зажаты. Ну, если так, допустим, в двух словах. Вот так вот они у меня зажаты. Вот сиропчик. В общем, требует внимания. Это у меня слабенькая семейка была вроде бы. Ну, черт, сиропчик выбрали. Хоть и слабенькая. Многие семьи бурлят, надо полезть. Немножко поработать. Его нужно настройки ставят. Я сиропчик не давал, за заставной сидят. Он тут и за заставной сидят. В общем, надо расширять, давать им работу все-таки. Хотел завтра этим заняться, либо послезавтра, но придется, я думаю, все-таки сегодня. Кстати, я вот этот вот ряд, проходил позавчера, 11 числа. Прошел там, кому-то рамочку добавил, кому-то убавил. В основном добавлял. И знаете, какой сумасшедший лед образовался у меня. Эта семейка у меня слабенькая. Здесь что-то пчелы было вообще прям, наверное, штучек 15. Я сюда подставил две рамки расплода на матку плодную. Потом покажу. Ну вот, будем, в общем, работать сегодня.